Да, опять 2 часа прошло. Да, что говорили, на чем-то остановились. А, да, отъелись. По поводу похудел, ну то есть реально скилл очень много, ну просто ушел жир. А, то есть тело добралось до какого-то висцерального жира, может быть, то есть между внутренними органами, если у тебе вообще там есть ты говоришь, что прям на боках? Да, да, ну то есть на боках, реально на животе, на боках, на пояснице у меня по уходил жир, о, который никак не мог избавиться, в принципе, а, в, в обычном. Сжигание есть... калорий было колоссальное. Крутое. Да-да-да, сейчас сейчас секунду, я это тащим. <съем> да, если плюс-минус сориентироваться как по велосипедному, это конечно немножко другое, но ориентировочно, по своим ощущениям от организма, тысяч пять калорий расхода в день было. А по но... факту, ну 4 может. Аккуратно, аккуратно. Ну, ну, очень много, скажем так. Ну а кушали мы, ну тысячу это на это этих харчах, едло, харчи и шоколадками, ну вон там, там тысячу, тысячу триста, тысячу пятьсот, это максимум, максимум да. то есть у нас расход калорий был минимум в два, в два с половиной раза больше, у кого-то может в три, потому что вот у меня, ну типа я же больше, больше этого всего, поэтому я говорю пять тысяч, потому что у меня тут такие ощущения. И действительно у меня тоже скинулось килограмма, ну три-четыре точно, и тоже я откидался перед этим, все поуходило. Так що как-то так. Якщо буде знову жир на боках, ми знаємо, що діти. Якщо знову буде жир на боках, ми знаємо, що діти. Так, мабуть, так, що можна їсти в таких випадках, коли немає змоги приготувати, їсти. Треба взяти щось з собою на випадок, от коли ви там спускалися вниз. Требуется с тем уже закидать. Э, возможно, возможно хорошие варианты это какие-то сушеные фрукты, может быть сушеная манго, оно довольно калорийное. Лучше всего шоколад. Э, а, блин, я не помню, у меня остались, не остались. А глянь, у меня либо в клапане, либо в переднем кармане шоколадки. Короче, самый лучший это шоколад. Опять же, это то, что мне рассказывал напарник Вова в походах. Лучшие калории это шоколад. То есть, чем больше клада, тем лучше. Ну, и так, чтобы он не. Ну, опять же. О, да, давай, давай, давай. А просто. Короче, вот обычный. Несквик, <сех> а -а -а -а, <сех> это Обычный Несквик, yeah. да. Ничего такого в нем тут. Просто скажи, no, в нем преимущество в, в том, что игол. это вафелька, <Capitán> шоколадная глазурь, и он не замерзает. Он, лег... он легко усваивается. Да, всего лишь 90 калорий, но как бы это лучше, чем ничего. Uh, да, и самое важное, это не схватить uh, яму, яму в плане питания. Uh -huh. Если ты идешь и понимаешь, что у тебя начинает, ты, у тебя заторможенная реакция, тебе становится лень, uh, ты ничего не хочешь, встал и просто жрешь быстро сладкое, как минимум, если есть время, встал, приготовил себе еды. То есть, uh, очень сложно организму потом восполнить этот, эту яму. Uh -huh. То есть, ему надо сначала залить в него... X3, чтобы он первую порцию взял для подпитки, вторую порцию для восполнения и третью порцию наперед. Поэтому с питанием лучше не шутить. Мы делали примерно раз в час, в, в полтора плюс-минус, опять же, по ситуации, микропаузы на чай сладкое. Это, ну, то есть, как бы, это нужно учитывать. Во-первых, как бы и не будешь закипать, если есть возможность, чуть-чуть мяты и это все мешать, в, в термос, короче, мешать перед заливанием в, в термос. Главное, чтобы оно не забило каналы. Ну, это если как бы кто-то хочет заморочиться для того, чтобы были дополнительные калории в, в чае. Опять же, можно с собой брать сахар, но это лишний вес. Как бы, да, хочется сладкое, но надо выбирать баланс. Вот, насчет веса. Рюкзак вышел примерно килограмм 16. Это э, с, снегоступами. с э, снегоступами и кошками на рюкзаке. Э, без лишней воды и с э, полным чаем. Э, рюкзак 60 литров. Ой, 50 литров плюс клапан что-то там 15. ТРНКОННИТ Маунт и 50. Mm -hmm. Э, да, тут еще да, добавить, давай. Да, по поводу питания какого-то у меня по, по таблеткам, по аптечкам было, значит, а, из да, изотоник. Не знаю, насколько он мне помог, но на всякий я случай я, я, я принимал помогаю. изотоники в таблетках, такая капсулка и по таблеточке. Также у меня были таблетки Шипучка. Шипучка. Также у меня были таблетки с цинком, ну, которые помогают там делиться клеткам, побыстрее, чтобы восстановительные процессы все происходили важный элемент. И такой момент по поводу психологической составляющей работы в группе. У нас просто так совпало, что все ребята оказались такими, что мы сработались ну, просто шикарно. Несмотря да, на да, особенности да. каждого, у нас да. все так получилось. Мы просто максимальная команда. Никто ни на кого не психовал. То есть все все максимально корректно друг другу подсказывали мысли. Весь поход пошел на позитиве. Да, абсолютно. И следующим ребятам, которые также будут искать себе напарников, максимальная рекомендация, хоть это, ну, и так понятно, но встречаться вживую. Потому что то, как случилось у нас, далеко не факт, что произойдет у кого-то другого. Просто, наверное, один из тысяч случаев. Да, потому что можно друг друга так сильно подставить, так психовать, что просто весь поход сорвется еще толком не начавшись. Вот такой момент, кто будет готовиться, вот имейте в виду. Да, еще советую взять с собой крем для рук. Это прям must have, о, а гигиеничную помаду э, да, о, точно, да. У нас просто у меня да. не было, была у Димы пару раз юзал. Uh, Тоже необходимо было бы взять. Был, Скажи, как когда заливаешь, топишь снег. А а, в а в Короче, когда топишь снег, ты ж набираешь снег там с иголочками, чуть-чуть с, Но, с... Грянки, с мел буй. мелким мусором, с щепками от. Этих сморек елок берется бинтик, ставится на открытый пакет субрематов, и это по сути как сито от мусора. Все, и у тебя еда, в принципе, чистая, дабы это руками не вылавливать. Дешево, сердито, место много не занимает. Эффективно, максимально эффективно. Да, да, да. Эм хорошие гамаши в идеале, чтобы они были какие-то мембранные, э, отталкивали воду и в идеале все пропитывать э, пропиткой от воды. Одежду можно обычными спреями, ботинки хорошо пропитывать, но ну, опять же не, не все могут себе позволить. Альботы, э, к счастью, на Улыксе еще достаточно много вариантов э, по брендам. Да. Но. да э, по брендам их целая куча. Это могут, могут быть Гармонт, могут, Ой, как они. Ну, в общем, их целая куча. Можно просто зайти в Google, написать "Альпинистские ботинки", бренды и просто посетить, поизучать, что вообще есть по брендам заходится на Волекс и начинается шуршание Почти. Э -э да, другие ботинки кошки не одеть, их просто сломаются. Они сломаются в первые там пять метров. Они погнутся. Да, и не оденутся, потому что у альботов своеобразная форма, э, своеобразная конструкция, и они специально для этого предназначены. Э, плюс у них есть примерно 5 э, резиновая резиновый обод, который защищает. То есть условно подошва занимает где-то пол сантиметра полтора два и еще плюс 5 сантиметровая линия резины которая дает суммарно 7 сантиметров от воды то есть маленькие потечки струмочки лужицы тебе на них просто все даже их не замечаешь по маске халатам у нас ничего не было, мы шли в обычной одежде, все пестрые, красивые, я себе брал, потом э, да, рейнкавер у меня был еще с лета, этот, оливка, я не парился, мне главное было, чтобы он был. Э, по поводу того, что ты рассказывал, э, пончо во время прохода под елками, да, у меня рюкзак оказался влажный, куртка была сухая, от того, что осыпался снег, э, при том, что я шел под всеми ветками, я наперед сбивал весь снег. Ну, просто потому что я знаю, что это такое, когда тебе сыпется снег на, на рюкзак и за шиворот. Капюшон был всегда в капюшоне, рюкзак был мокрый в районе лямок. Хоть как бы я все скидывал, и же, опять же, куртка была сухая, спина. Грелки у меня было по 4 штуки, использовал буквально один комплект на ноги. И в ночевку, когда мы спали по тентам. Все. Ну, ну да, да и удобно. Да, и хороший, правильный рюкзак, походный, не какие-то там милтеки, шмилтеки армалы, -а -а. военные, как все любят. Это должен быть правильный походный рюкзак, я не знаю, там оспрей, любое походное, Но, у которого есть, и есть много тяжек меня, опять же, есть исключение. По рюкзаку. Я взял North Face, не знаю, подделка, не подделка, но там на липучке с логотипом он за 2300, там по акции, ну там 2700 он может стоить. На 65 литров, 60 плюс 5, он максимально шикарный, он выдержал все еще намного больше выдержит. Я с ним вообще два дня 25 килограмм грузил, а когда я нагрузил килограмм 18, вообще был супер. Там боковые карманы, все четко продумано. Да, по качеству оно видно, ну, немножко не так, как у ребят там рюкзаки по 7, по 10, по 15 тысяч, ну, там, хорошие, прям навороченные. Но для такого похода с головой хватило, поэтому North Face 65 литров, там, 2300, 2700, такую цену, смотрите, я брал на проме. Пожалуйста, зиму выдерживает. По поводу снаряги, большую часть я купил на OLX. Просто сидел, мониторил, искал, обучал поисковик с телефона, чтобы он мне подкидывал нужные варианты по одежде. Э -э Пуховка бэушная, куртка бэушная за 500 гривен суммарно, почти новая, офигенного бренда. Э -э что еще? Штаны у меня были. Да, из нового буквально я купил самосбросы в Рокфронт по распродаже они что-то были 1800 гривен, три четверти. Полные пуховики брать нет смысла, потому что э, у нас внизу идет гамаша, которая защищает от снега. Если брать пуховики полные, пуховик будет до низа, э, как только попадает снег, оно мокнет, пуховые штаны мокрые, соответственно, как бы тебя нет смысла перекрывать э, голень. Голень и икру. Поэтому, как бы, лучше всего покупать коротенькие пуховые штаны, самосбросы с э, с мечками по по бокам, потому что их можно одеть в любую погоду, на кошки, на снегоступы, ну, там, нужно буквально минуты две, чтобы одеть их на... не разуваясь. Что еще? Что еще? Наверное... По аптечке, как бы, все индивидуально, какое-то обезболивающее, мне собирали... Да, самое главное, зимой стрепсилс. Просто от горла. От горла чуть-чуть на, на нос будет действовать. Очень, очень классно работает. Эм... Пакетов еды было 12, уже вроде бы говорил, по 3 на день, рассчитывали на 4 дня. И в принципе все схавали дополнительно. Еще взял с собой полкило булгура, э, чисто как НЗ, либо если надо будет где-то докинуть в прием пищи, чтобы не, расп... не раздебанивать второй пакет. И взял с собой еще пакет соуса Тартара чисто для того же Булгура, если он будет сильно сухой. Булгур очень сытный, заваривается довольно быстро. Но опять же, тут как бы индивидуально. Ой, не Булгур, а Кускус. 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 Да, уже это заговариваюсь. Ну и хороших напарников и хороших помощников с машинами. Так. Це... У нас как бы была, была, у нас была возможность двух машин, поэтому мы, как бы ее использовали. Так, ну что, тогда на останок еще, что делать с вашими обличьями? Их там блюрите, чьи блюрите, чьи не блюрите, чьи всех заблюрите? Если будет удобно, <связано> я, в принципе, был почти всегда в центре кадра, можешь просто ребят сделать черными, я могу остаться в кадре. Мне как бы, мне все равно. Ну, если тебе будет удобно. Если Переходить. Если да. не. Да. Короче, как тебе так. либо блюрь всех, кроме меня, либо вообще не выкидывай ну, видео. Это будет проще, ага. если удобно. Ну, краще, коли, коли есть... можно было бы тебя залишити, Ну, всех раз, что я заблюрю. Ты багато часу говорил, и і... Это самый такой главный. Можешь, так как я был, в принципе, всегда по центру, можешь просто меня оставить. Нет, так я почти всегда был по центру. Нет, то я сблюру обличие Раште, то я просто не буду блюрить. Главное, да, чтобы не было да. как на переходе реки, там где такой маленький-маленький-маленький смайлик у него по, центру по центру леса, там чуть-чуть что-то -чуть что поломалось в воишке. А. Да. да, попросили, чтобы ты исправил там, нормально заблюрил. Оно, ну, реально, там, типа, размером с, с нос у него, прыгает за ним. А, ну, ты пересмотришь, а поймешь, что. что да, да. Да. Ну, мало бы быть на всякий. Ну, короче, смотри. А, добрый, получится, не получится. Если не получится, так, вырезай получится, всех, так, так и будет. Да, ребята просто просили инкогнито, мне, в принципе, все равно. Вот. Ну, по-моєму, по досвіду виходить, що коли ти за кордоном, коли ти, отрим... коли ти отримуєш від Румунії цей тимчасовий захист, вони тебе не можуть переслідувати вже, тому що ти незаконно полишив кордон. Чи перетнув кордон. Я просто, я просто вже, вже оборвав всі ага. мости і, і запостив собі в винстачку, фоточку себе з румунською ага. е, ну, Чуть-чуть ага. хейта було там буквально, ну, тобто, условно, із, так, к примеру, Короче, все это было примерно так, что 2-3 человека. И пару человек там что-то скинули мой пост себе в чатик велосипедный, велосипед тусовки, что там пококали, а все остальные мне поаплодировали, порадовались. Ну, в общем. Что ребята не хотят. Да, ребята не хотят быть на, на камеру. Мне, мне все равно. Как бы. Нет, то нема, с этим нема проблем. Тобто я, я в тебя особисто дозвіл прошу, чтобы тебя оставить. Их-то я заблюрю. <реш> то, <реш> Говоришь в голову. Да окей, не проблем. Я а то, только, только а с радостью. Ну, uh, да, вообще шел всю дорогу, в принципе, я по сути был, может сказать, каким-то, не знаю, не то что койотом, а... Ну, за того, что много опыта, я по сути... Да, горит, был, я, мил, я был мил. в горах, я по сути собрал трех человек должен был пойти еще с нами четвертый, он отпал, я ему очень сильно помог, у него тоже как бы много опыта, надеюсь, что он выйдет. Он должен будет скоро стартовать, вроде бы там с напарником, не знаю куда, но надеюсь, что все, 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 -все будет окей. У него, короче, не, не получилось с нами пойти. Да люди, у кто туристы, то, -то, то они выходят, если просто... Ну да, он розумею, тоже ходил чуть-чуть гидом, ходил, да, ходил в походы, мы с ним нашли очень быстро общий язык, все быстро порешали по снаряге. Он много чего знает, там что-то подсказал, ну, в общем. Он набрал снарягу, ту же сам. Ну, короче, он прошел по всем пунктам, которые я хотел для того, чтобы мы шли все вместе. Ну что ж, тогда, может, давай на мы завершим. Дякую, Да, то это уже, наверное, наверное, самая долгая такая. Насичена історія. Ну, яка є, Кожна кожного своя історія, вам є що розповісти. Вам, те, що ви зібралися. Четверо, у вас тут кругом є, і, і то, як стартували, там купа всього відбулося. Потім перейшли, вже кордон, вже здавалося. А, все добре, ні, у вас там все одно пригода. Це взагалі щось з чим там. Добре, що є, що ну, розказати. Мені ще подобається, я. Да, я кайфанул в походе, я настраивал себя на прогулку, на классное времяпрепровождение, а не на какое-то, не знаю, там, выживание, страдание. То да, есть да. Из, изначально у меня был настрой, что у меня есть много всего, много опыта, я его использую, и должно быть все-все хорошо. Я не знаю, как у всех, но вроде плюс-минус, мы не волновались. Мы да, да мы, да, мы все были, в принципе, в, в одном моральном духе, скажем так. Да я думаю, если вы там собрались там заливать газом на грозе на минус 8 в ночи, и там их оставить, то тут <соторит> да, да, ну то есть как бы тут или пан или пропал, но у нас там уже, ну мы реально в первый вечер стояли в лагере и просто обсуждали план действий, что и как делать. Вплоть до того, что у кого где баллон, кто за кем становится, кто как действует, кто, ну то есть... Да, Типа, такие ми уже все здаемся. Да, типа, ну, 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 по-ну, подходи ко мне, все разошлись и все пошли вокруг деревьев и ну иди сюда, давай. Ну то там влітку нікого не было. На тому хребті влітку. Ну, я щось не пригадую, щоб там когось брали. Там були якісь пригоди, там, десь в районі рогів, там вони в першу чергу почали тягнути колючку. Нету прийомов по карте. А, а взимку, щоб там очікувати, що там хтось зможе. Когось перехопити. Вони там навіть ну, амагаться а... не будуть. Там сама природа просто. По інформації. Ну, по інформації, там вони, по ходу, готують усилення. Постепенно. Ну, ні, ну, походу, вони готують. Ну, вони готують, але їм немає причин там це робити. Тому що весь народ він перенаправився на Чернівці, бо туди просто йти. А сюдою, воно навіть в статистику не попадає ніякору. І Тут ви, ви вийшли четверо за два дні. Чи скільки ви там перебували в полі зоні? три дні. Дня. Ну, ну, це три дні ви вийшли, але ви питали, хто був до вас. Мабуть, ті хлопці, які 21 числа вийшли, чи 20 грудня. Може бути, бути, виходить... Но вони ж, по ідеї, йшли при... почти по нашому маршруту, да, так? Понимаю? Так, так, ви б там приблизно там саме виходили. І що їх четверо вийшло, а ну, потім так. проходить шість днів, ну ви четверо вийшли. Тобто, от подивіться, там в день менше, ну, півтори людини в день виходить. Чого за не, І там скільки 30-40 кілометрів того кордону, чи, чи 50. І півтори людини в день ловити на 50 кілометрах кордону, вони таке робити не будуть. Це, Вони, вони не досягнуть успіху ніякого. Ну. Надеемся, будь, будем это верить. Так что, так. Ну, там главное с природой упороться, чтобы тебя природа тебе дорогу и не вбила. Ну да, ну да, ну да. Там рельеф очень такой опасненький, надо уметь читать его, смотреть по картам, смотреть по как они ну, о... линии. <говорит> то, как я стартовал с ты два дня, две ночи я же там провел, а, то, какой рельеф был там, что происходило там, вот я ни разу с ребятами на маршруте уже, да, через ленточку, ну не было, да, были, конечно, похожие места, сложные, но, но это, это не нереально. Вот даже на полутуристических местах, если сойти с Туртроп еще далеко до границы, то есть намного более неприятные горы. Ага. Так что в принципе все реально по нашему маршруту. Ага. То есть то, что ты там э, тех два дня э, пережил, то мало, э, мало чем и Да, Да, спасибо нашей группе поддержки за за эту сложную работу. И то сколько сколько они сидели, следили за нами, из дому и переживали все, все эти три три дня вместе с нами. Как просто мы узнали, потом они тупо все следили. как каждый там час, полтора, всю, всю, всю ночь переживали. Особенно, когда мы были возле ленточки в течение там часа, где-то под горой по, по часу находились. Мы это знаем, что у нас все ага. хорошо. Они, они не понимают. А не розумеют. А вам там, там, там не мая час с ними что с ним там отправлять, там загалили. Ну, находит. конечно, конечно, да. Вот. Спасибо тебе за за информацию, за то, что подбадриваешь, помогаешь людям достичь э, свободы, Дя... независимости. Дякую, дякую, дякую вам также, Незалеж... в, д... в день независимости. Дякую вам, что делитесь своим досвидом, со всем остальным. Без него как бы многие. Да, просто как бы опыт он такой, сколько я читаю. Э, Общение в чатиках, там и да, такую ересь пишут. Люди как бы недавно я вот там где-то подписывал в чатиках, парень мне пишет. А э, данное настроение как э, что делать э, с холодом? Типа, что делать, если в горах будет холодно? Я говорю, сиди дома. Ну, как бы. Не, ну, ну серьезно, ну что ты объяснишь человеку, как бы, когда он не имеет опыта? Ну ты ему будешь объяснять, и он все сделает, сочетает наоборот, и там сдохнет. Ну камон, ну... Ну, в общем... <that wird> <over> <coughs> да, да, да. Э -э -э я на, иди, скажи. Сейчас тут просто очень важная информация. Ты просто про это вещал в прошлом видео с котиком, да? По поводу дозвона в 112. Так, привет. Поводу да, дозвон... да, по поводу дозвона на 112, просто я какое-то из предыдущих видео помню, что там были проблемы с тем, что, типа, говорили, нужна обязательно румынская сим-карта. Ага. Как оказалось, нет. То есть нужно просто, находясь да, нужно находиться на территории Румынии, то есть, если, например, мне поступила информация от Димы, что вызывайте нам, типа, кого-то там, а я еще находилась на территории Украины, то я, конечно, нифига не вызов. А если, допустим, кто-то переходящий уже находится, ну да, нужно, конечно, чтобы была связь, но все равно, чтобы люди понимали, если у них что-то, emergency какое-то, да, на территории Румынии, и у них есть хоть какая-то мобильная связь, нужно принудительно, ну, если она еще осталась там на украинском операторе, нужно в телефоне принудительно переключиться на какого-то румынского оператора, и с этого румынского оператора перезвонить, ну, то есть вызвать 112. Они там как бы понимают, что это принимает не украинский оператор, не украинская э, МЧС, да, а румынская. Ага. Потому что мы сначала думали, ну, вот по опыту того, что тебя в эфирах слышали, А саме румунська сим карта а я начала искать именно румунську сим карту і вот ці всі історії. Ну, в общем, как би, бы. звісно, хорошо, якщо буде румунська сим карта але попробую ее купить, ага. находясь в Україні. В Україні. Так, да. так, так. Це дуже хороша порада. Дякую, вот такой... що поділилась цим досвідом, бо він справді э, був якийсь трохи неправильно. Ну, то, то скоріше йшлося, коли Давай. ти там і... на вершині гори знаходишся. Угу. І ще момент по поводу защиты. Ее можно снять либо в миграционном центре на территории Румынии, либо в любом консульстве, посольстве той страны, где находимся. Это, это мы посольстве Румынии в той стране, где находишься. Ага. То есть это я вчера, получая защиту, узнал у консультанта. Консультант разговаривал на украинском, и мы это все у него Запытал. узнали. По поводу пересечения границы, я у него тоже спрашиваю, типа, какие проблемы. Просто берешь и выезжаешь. Показываешь защиту, и, и выезжаешь. То есть мне, я просто это хотел уже услышать от первых ага. э, из первых уст и быть спокойным. Это тоже как бы информация тем, кто там поднимает кипиш, кто ездит за печатками, пытаются поехать взять Молдову, печати, то... да, да, да. Просто тупо работа. Мы не да? да, мы не проверяли. Завтра как бы узнаем. Мы едем завтра на Болгарию. Ну, а потім транзитом через Румунію вверх на Польщу. Вот. І, коротше, і узнаємо. Так, ага. да, все буде добре, немає ніяких проблем. Так, да, так, да, та. Ми знаходимося тут офіційно ніяких проблем. Да. Да. Ну що ж, будемо розбігатися. Будемо попрощатися. Зараз щасливо вам плану. там втілити решту своїх планів, щасливо вам добратися, куди ви там запланували. Гарного вам нового життя! новых вам там зимовых хир в том числе да да будет может быть пойдем погуляем в Болгарии надеюсь на новый год куда-то куда, -то, куда -то скатаемся погуляем да тебе еще раз большое спасибо thank you, thank you. надеюсь выпуск заберет много этот, right. хороших комментариев right. да кому-то оно кому-то поможет эта информация ее на самом деле почти нету в, в чатиках ну, в других группах, и ею я особо не делятся так. Ну, и я пока не слышал, э, не знаю, может, может быть, я, конечно, преувеличиваю и даю себе сильно большую оценку настолько, типа, серьезной подготовки к, к походу, чтобы было все так прям... Да, ну, либо кто-то не рассказывает, кто не стесняется, ну, в общем. Ну, ну, Продумувати, так, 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 нужно, все та, до да, Такі підготовлені в цьому році ви перші. Попередні до вас були просто підготовлення, але вони були без снігоступів. Вони просто йшли по снігу, але в них снігу було трохи менше, ніж у вас бо за тиждень до того. Ну, тому що це було ще не було зими. Взагалі, я хотів виходити в январі, коли вже ударить фірм. Тоді це було б трохи легше, і можна було менше спортивних сніг ступов. Так, ну, але там уже буде. Да, буде холодно, будуть вітра. Поэтому, как бы, было принято решение лучше по большему снегу, но в более лайтовую погоду. <свёзд> вот. Ладно, все. <свёздить> На этом <свёздить> всем спасибо, <свёздить> всем пока. <свёздить> Спокойной ночи, с наступающим Новым годом. <свёздить> с новым уроком, да. пока.